Всем привет! Снова с вами Евгений. Снова я на реке, снова в поисках налима. Вот 2 дня меня не было здесь. Работа, дом, дела. Вот сегодня выбрался очередной раз. Погода сегодня нормальная, ясно. Днем был ветер сильный. Сейчас подстихло маленько. Вот, ребятушки, первенец наш. Начало 7-го. Мы уже поймали налимушку. Опа! Вот так вот. Ой, выплюнул сразу. Опа! Вот так, не успели прийти, уже поймали. Это хорошо, это хорошее начало. Продолжаем рыбалку. Вот он второй подошел. Как дал по удочке, как током, блин. Я ж охренел. Какой-то белый весь, блин. Я уже чуть не уснул, сидел минут 15, если не больше. И тут он как дал, блин. Вот так. Вот это кайф, блин. Рыбалка на стук, это вообще... Это супер просто. А вот теперь смотрите, какой налим. Они разные бывают, расцветка у них. Вот цвет темный такой, зеленый. И вот такой цвет. Этот, смотрите, альбинос. Сейчас вот маленечко потру. Видите, какой альбиносик. Бывают и такие. У нас такого налима белого называют ходовой. То есть снизу весна, уже лед когда идет, вот такой налим здесь появляется. Ну сейчас иногда редко, вот у них даже форма черепа маленечко другая. У этих налимов. Вот, ну сегодня что-то первый рано совсем, потом большой интервал. Долго ждал, считай, наверное, без 20, без 15 уже. 7, только вот он подошел, как дал. Может позже будет клевать, не знаю. Посмотрим сегодня. Разведываем сегодня как налим. Если бы здесь будет брать на этой лунке, я пока место менять не буду. Потому как до этого я менял места. Часто один день в одном месте, следующий день в другом месте и так далее. Ну, рыбалка продолжается. Вот сейчас как долбанул, налим как прямо так. Удар такой хороший. Сейчас подождем. Попробуем цепанем его. Вот он на голову положил. Блин, такой адреналин. О, нифига, блин. Херачит-то как это, долбит-то хорошо. Маленький, а такой-то шустренький. Этот вообще камуфляжный у нас. И сегодня берут вообще классно. Такие удары резкие, как током. Это уже адреналиновая рыбалка. А то бывает просто, как ватный насядет. И там, ну как, чувствуешь, что никакого удовольствия такого. Насел, ватно, и все. А тут как подошел, током. По удочке в руку все передало. Обалденно вообще. Вот этот вообще он камуфляжный. Все цвета у них разные. Как налима не понимаешь, что какой-то цвет у него другой. Одинаковых нет. Ну вот так, уже 3 поймали налима. Уже хорошо, уже не пусто. Сейчас закинем. И дальше будем сеять. Время еще есть, около часа. День становится длиннее, увеличивается. И клев маленечко начинается позже. С каждым днем все позже и позже. Поэтому, наверное, может будет попозже уже приезжать мне. В 18:00 садится где-нибудь 6:30. Вот так вот. Ладно, посидим еще, посмотрим. Все-таки взял. За бороду. О, крокодил. За бороду все-таки подсек, гада. Вот так брать не стал. Ну это нормально. Что-то у него какая-то борода прошорканная вся. Сейчас мы... Опа. Так, вот он. За бороду попал. Открывай пасть.
такой увесистый налимчик. Нормальный. Ай, гей, палец больно. Так все пальцы. Вот, видали, у него какой прошоркал, блин. Как он, об дно, что ли? Нижнюю челюсть, не знаю. Ай-яй-яй, дай палец. Вот они, наши налимчики. 4 штуки уже. Успокойся. Вот. Уже лучше. Ой, вода леденущая. Вот, посидим еще маленько. Ловим. Может, еще подойдет. Ну, вот так вот его за бороду все-таки его выцепил, блин. Вот так вот. Даже перенаживлять я не буду, там нормальная еще наживка. Пойдет еще нормально. Пока кирогаз заправлял, удочка стояла, поднимая, и уже маленький длинный пошли. Совсем маленький. Да что ты? Не хочет поворачиваться. Буквально ничего не делал и сам попался. Вот чуть-чуть за губку. Вот так вот. Нормально. Блин, примус этот бачок на пол-литра бензина кончается быстро. Ничего, поменял, налил, поймал. Нормально. Вот уже 5 налимов. Нормально. А какой, а? Тюк, и все. Блин, ну там ёрш у меня как бы не должен, наверное, содрать. Ёрш крепкий. Вот, билет взял. Взял, хорошо так. Он дергается как. Красавец. Вот красавица, красавица. Тихо. Блин, классно вообще. Рыбалка супер. Пополнение в ряды на лимит. Это у нас уже 6. Оба. Вот так. Ой, не подпалиться там. Так, ну чё? У меня как бы ершей-то много. Можно и свежие повешать, я не знаю. А стоит ли, блин, как бы это... Не такую возьмет нормально. Сейчас кусочек сейчас добавлю просто. Такая вот требуха висит. Ну, им нравится, это нормально. Вот он взял все-таки наш 7-й налим. Компасировал мне мозги. Вот он. Этот короткий, такой толстый, смотрите.
Сейчас его шлепну маленько. Что ты, ё? Это он коротенький какой, зеленый. Ну, круглый такой, толстенький. Все-таки взял. Налим номер 7. Вот он взял все-таки. Вот кабан. Оба! Такой, блин, ядреный. Ядрен батон. Стоять. Взял, тоже маленько мозги покомпасировал. Ну, взял-то классно-то. Хлоп. Так, встаем в очередь. Сюда. Двигаемся. Классно так вообще. Отлично взял. Нормально. Продолжаем рыбалку. И вот уже конус отпустил, еще один идет. Уже 9-й. О, блин, какой хороший, блин, кабанчик такой нормальный. Опа, ну-ка. Вот так вот. Фу, блин, аж что-то расслабился, так аж напугался, как дал, блин. По удочке, блин, передало. Вот он, монстр. Енисейский. Красавец. Он как замер, его напрягло. Как палка. Вот так вот. Сегодня у нас клюет. Я бы сказал, отлично. Лози не берет пока. Попробую подержать немного. Опа! На весу взял. Иногда конус просто поднимаешь и держишь, он берет сам. Номер 10 в студии. Так. А, нет, я думал за бороду. Нет, нормально, за губу. Фух. Ай, блин, все пальцы уже болят, эти мелкие зубы. Как наждачка, что ли, блин, не знаю как. Так, наживо еще пойдет нормально. Блин, леска все как это крутится. Вот еще один 11 взял небольшой. Опа. До кучи. Фу. Ну нормально, я прямо подустал, блин. Ну вот сегодня так порыбачили. Поймали 11 налимов. Классная рыбалка получилась. Просто отличная рыбалка. Подписывайтесь на мой канал Северлайф ТВ. Ставьте лайки. Ну а с меня крутая рыбалка. До встречи.